Здравствуйте! В одном видео из нашего цикла «Конструкции современных отопительных каминов и печей» мы рассказывали о системе теплоаккумулирующих колец. Это специальные кольца, которые устанавливаются в дымосборник каминной топки и нагреваются от тепла дыма, проходящего через них. Сейчас мы запускаем работы по камину с такой системой колец. Наш заказчик оплатил каминную топку и эти кольца еще в прошлом году. С этого времени мы занимались проектированием этой системы. Заказчик изучал вопрос, обращался к разным источникам, мы предлагали различные варианты решения и наконец-то пришли к общему знаменателю. И вот только сейчас мы запускаем работы. Корпус камина, как обычно, мы делаем из теплоаккумулирующего материала, который будет нагреваться от каминной топки и передавать тепло в помещение. И наш заказчик немного беспокоится о том, что система теплоаккумулирующих колец будет не актуальна, так как все тепло будет передаваться в корпус камина. Это видео мы решили сделать для того, чтобы разъяснить целесообразность использования систем теплоаккумулирования за счет продуктов сгорания с теплоаккумулирующим корпусом камина. Итак, если корпус камина выполнен, например, из шамотных плит, его стены будут нагреваться от тепла, которое выделяется с поверхности каминной топки, ее дымосборника и системы подключения к дымоходу. При этом температура продуктов сгорания остается весьма высокой, а именно 300-400 градусов. На самом деле она может быть и выше, все зависит от интенсивности использования вашего камина. Разумеется, в теории, чем больше нагревается каминная топка, чем больше нагреваются стены вашего камина, тем меньше температура на патрубке. Но при этом она все равно весьма высокая. Так вот, если мы не будем использовать системы, позволяющие снять это тепло с дыма, таким образом оно будет просто вылетать в трубу, удаляясь через дымоход. Если же мы используем теплоаккумулирующие кольца, либо систему дымооборота, через которую проходит дым, мы можем сохранить это тепло и использовать его для обогрева нашего помещения, тем самым увеличив эффективность камина. Если вам интересна тема теплоаккумулирующих конструкций каминов, рекомендуем посмотреть наше видео, которое так и называется «Теплоаккумулирующие конструкции каминов и печей». Если вы хотите подробнее узнать о том, как использовать тепло от продуктов сгорания, посмотрите видео, которое называется «Каминные печи». В нем мы рассказываем об использовании дымооборотов в каминах. Видео получилось коротким, но, надеюсь, оно было полезным. Меня зовут Игорь Петрушихин. Смотрите наши видео, подписывайтесь на наш канал. Если у вас есть вопросы, пишите их на мой email igorь@petrushikhin.ru. До свидания.